Сегодня мы хотим рассказать о своих результатах о Нане Бальзаме. Мой внучок был очень слабенький, с пониженным иммунитетом. Он очень часто болел. Когда мы стали применять этот нано-бальзам, у нас пошло улучшение. В этот период он сильно заболел, простыл, у него был страшный кашель, хрип в легких, температура. В этот период я ему давала 3 раза в день по 3 капли. Сначала Perfecto Lux и через минут 5 давала второй бальзам Vitaliта Lux. Вот эти 2 бальзама, которые дали очень хорошие результаты. Мы обошлись без антибиотиков. Этот воспалительный процесс был побежден именно этими бальзамами. Внук стал более бодрым, шустреньким такой, вот видите, он не может без дела сидеть. И скоро мы уже собираемся в садик. Надеюсь, что он больше так часто не будет болеть, как раньше, так как его иммунитет уже намного поднялся. Рекомендуем всем мамочкам вместо антибиотиков применять нано-бальзамы.